Как мы все знаем, большинство видов покемонов имеют разделение на мужские и женские особи. Мы также знаем, что у некоторых видов покемонов самки отличаются от самцов своим внешним видом. В некоторых случаях эти различия видно сразу, в других же они не столь очевидны. У микрофона профессор Хюнд, и сегодня мы рассмотрим всех известных науке покемонов и разберем существующие отличия между мужскими и женскими особями. Итак, тема нашей сегодняшней лекции – гендерные различия покемонов. Первый покемон с половым диморфизмом – это Венозавр. У самок на цветке есть семя, у самцов такого семени нет. Баттерфри. У самок на нижних крылышках есть темные пятна, у самцов их нет. Ратата и Ратикейт. У самцов чуть более длинные усы, чем у самок. Пикачу и Райчу. Здесь отличие кроется в хвостах. У самок Пикачу кончик хвоста имеет форму сердца, у самцов же он плоский. У самцов Райчу хвост остроконечный, а у самок будто бы обрезанный. Нидоран. Самый известный пример полового диморфизма в мире покемонов. Самцы окрашены в пурпурный цвет, а самки в голубоватый. Кроме того, у самцов и самок разные эволюционные линии. Зубат и Голбат. У самцов клыки длиннее, чем у самок. Глум и Вайлплум. Различия на лепестках. Там, где у самок расположены большие пятна, у самцов группы маленьких. Кадабра и Алаказам. У самцов более длинные усы. Додуо и Додрио. У самцов шеи черного цвета, а у самок бежевого. Гипно. У самок более массивный меховой воротник. Райхорн и Райден. Рог у особей мужского пола длиннее. Голдин и Сикинг. Та же самая особенность, что и в предыдущем случае. Рог у самцов длиннее. Скайтер. Спереди видно не очень хорошо, но если развернуть покемона, то становится заметно, что брюшко у самок больше. Мэджикарп и Гьяродос. Здесь отличия цветовые. У Мэджикарпов самцов желтые усы, у Гьяродосов самцов они синие. Самки обоих видов покемонов обладают усами белого цвета. Меганиум. У особей мужского пола антенны на голове немного длиннее. Ледиба и Ледиан. То же самое, антенки у самок короче. Ксату. У самцов на теле 3 полоски, а у самок 2. Судавуда. У покемонов женского пола отросток на голове меньше. Политоид. У самцов немного больше щеки. Эйпом. Шерстка на голове немного длиннее у особей женского пола. Вупер. У самок одинарные жаберные отростки, а у самцов двойные. Кваксайр. Спинной плавник у самцов немного крупнее, чем у самок. Муркроу. Так называемая шляпа на голове у самцов массивнее, чем у самок. Вобафет. У особей женского пола в области рта имеются красные отметки. Жирафорик. В окрасе самцов больше коричневого цвета. Глайгор. Самки глайгоров обладают меньшим по размеру жалом, нежели самцы. Стиликс. У особей женского пола нет дополнительного внешнего зуба с каждой стороны. Сизер. Как и у скайтеров, брюшко у самок больше. Геракрос. Диморфизм проявляется в форме рога. У самок и самцов она разная. Снизл. У самок перо на голове короче, чем у самцов. Урсалинг. Шерсть в районе плеч у самок заметно длиннее, нежели у самцов. Пилосвайн. Бивни у самцов длиннее, чем у самок. Актилери. Присоски у покемонов женского пола меньше размерами. Хандум. Рога у самок немного короче, чем у самцов. Донфан. Бивни у самцов длиннее, чем у самок, как и в случае с Пилосвайном. Торчик. Пожалуй, самое незаметное отличие. У самцов сзади имеется крохотное черное пятнышко. Камбаскин. У особей мужского пола перья на голове немного больше. Блейзикен. Гребень у самцов немного длиннее, чем у самок. Бьютифлай. Красные пятна на крыльях самцов крупнее. Дастакс. Антенны-усики короче у покемонов самок. Лудикола. Полоски на теле самцов лудикола более широкие, чем на теле самок. Назлив и Шифтри. У особей мужского пола крупнее листья. Медитайт. Уши у самцов расположены заметно выше, чем у самок. Медичам. Выпуклость на голове самцов немного крупнее, чем у самок. Розелия. У самок лист на теле длиннее. Гальпин и Свалот. У самцов гальпина длиннее перо, а у самцов свалота – усы. Намел и Камерапт. У особей женского пола горбы немного больше.
Кактурн. У самок на груди расположен большой шип, а у самцов на его месте два маленьких. Майлотик. Красные плавники у самцов короче, чем у самок. Реликант. У самцов костяной нарост на челюсти заострен, а у самок нет. Старли, Старавия и Стараптор. Пятнышко на лбу у особей женского пола меньше. Бидуф и Биберел. У самцов на шерсти больше завитков, у бидуфов на хвосте, а у биберелов на мордочке. Крикетот. Воротничок у самцов не такой массивный, как у самок. Крикетьюн. У особей самок усы меньше, чем у самцов. Шинкс, Лаксио и Лаксрей. Гривы у самцов этих видов покемонов массивнее. Кроме того, у разнополых Шинкс и Лаксио имеются различия на задних лапах. Роузрейд. У особей женского пола так называемый растительный плащ длиннее. Комби. На нижней мордочке у самцов отсутствует красное пятнышко. Пачерису. Голубая полоска на голове у самок короче. Буизел и Флотзел. Отличия расположены на спине. У самок этих покемонов одно светлое пятнышко, а у самцов их два. Эмбипом. Волосы на голове особей женского пола длиннее. Гибл, Габит и Гарчомп. У самцов на плавниках имеется засечка, у самок ее нет. Гиппопотас и Гипподон. Самцы и самки отличаются окраской. Самцы гиппопотаса преимущественно бежевые, а самки коричневые. В то же время самцы гипподона окрашены в светло-коричневый цвет, а самки в темно-серый. Кроганг. У особей женского пола белые полоски на теле размещены немного выше. Токсикроук. Горловой мешок у самцов крупнее, чем у самок. Финион и Люминион. Самки обладают более крупными плавниками, нежели самцы. Сновер. У особей мужского пола средняя полоса на теле коричневого цвета, у самок же она белая. Абома Сноу. Различается длина шерсти на груди, у самок она длиннее. Вивайл. Ушные перья у самок короче, чем у самцов. Райпериор. Верхний рог у самцов крупнее. Тангроу. У самок тангроу на пальцах больше пурпурно-красного цвета, чем у самцов. Мамосвайн. Как и при эволюции, у мамосвайнов самцов бивни длиннее, чем у самок. Анфезант. Половой диморфизм выражен очень ярко. Голова самцов имеет розовато-красный цвет и украшена длинными декоративными перьями. У самок таких перьев нет. Кроме того, нижняя половина туловища окрашена у самцов в зеленый цвет, а у самок в коричневый. Флилиш и Желисент. Тут скорее проще назвать, чем самки на самцов похожи. А похожи они по сути лишь формой тела. Цвет, форма глаз, рта, головы в целом, воротника и конечностей заметно отличаются у самцов и самок этого вида. Пируар. У особей мужского пола присутствует массивная грива, у самок же на голове вместо нее имеется длинная шерсть. Также немного различаются кончики хвостов. Кроме того, у самок чуть больше светло-коричневого цвета в окрасе. И, наконец, мяустик. Самцы и самки разительно отличаются друг от друга, начиная от формы глаз и заканчивая окрасом шерсти. Но есть еще один момент, который ставит половой диморфизм мяустика в один ряд с отличиями недоранов. Дело в том, что разнополые мяустики учат разные атаки и обладают разными способностями. Самцы в большей степени специализируются на статусных приемах и имеют скрытую способность пранкстер, что можно перевести как проказник. Самки же, в свою очередь, изучают больше атакующих приемов и имеют скрытую способность компетитив, что переводится как соперничество. На этом покемоны с гендерными различиями заканчиваются. В 7-м поколении нет ни одного такого покемона. Я очень надеюсь, что сегодняшняя лекция была для вас познавательной и, что не менее важно, интересной. Если это так, то обязательно подписывайтесь на наш канал. С вами был профессор Хюнт, впереди у нас еще очень много интересного. До скорых встреч!